история началась в январе перед крещенскими праздниками. Все родные разъехались по своим делам. Я остался в квартире один. Я всегда адекватно относился к одиночеству и никогда не боялся оставаться один. Да, раньше никогда я не задумывался, что что-то может произойти со мной в моей же квартире. Вот и в этот раз, оставшись в одиночестве, почитав на ночь журналы, я спокойно уснул. Проснулся часа в 2 ночи от того, что кто-то стучал в окно соседней комнаты. Звук стучавших костяшек руки по стеклу окна ни с чем не спутаешь. Я прислушался, думая, что мне все-таки показалось. Прошло минут 5, я, успокоившись, начал засыпать. Но стук в оконное стекло опять повторился, даже громче, чем в первый раз. Я сел на кровать. Дверь в соседнюю комнату была закрыта. Это была комната брата, и он, уезжая, обычно закрывал ее на ключ, оставляя его в замочной скважине с моей стороны. Пойти посмотреть, кто стучит ночью в окно, тем более на 4-м этаже, мне, естественно, не пришло даже в голову. Тут я мельком взглянул в свое окно. Пришла мысль, если это нечто стучит в окно соседней комнаты, что ему стоит постучать в окно моей. От этой мысли у меня сжало сердце, и я почувствовал приступ удушья от страха. Зажмурившись, я подскочил к своему окну и задвинул плотно шторы. Все же не так страшно будет. Мое воображение рисовало уже что-то ужасное, похожее сразу на всех монстров из просмотренных мной за всю жизнь ужастиков. Стук раздался вновь, но на этот раз в дверь соседней комнаты изнутри. Я в ужасе подошел к двери и вынул ключ из замочной скважины, благодаря брата за его привычку закрывать свою комнату на замок. Я стоял перед дверью и чувствовал, что там, за дверью, стоит что-то или кто-то, и, затаившись, выжидает, что я предприму в следующий момент. А от нахлынувшего на меня ужаса я даже не мог думать. В следующие минут 5 стука не было. Потом послышались царапающие звуки, как будто дверь пытались открыть с той стороны, пытаясь поддеть ее пальцами. От шока у меня закружилась голова, и тошнота подступила к горлу. Я поступил, как в традиционных фильмах ужасов. Закрылся в ванной комнате и просидел там до утра, попутно вспоминая, что всегда в комнате брата я себя чувствовал некомфортно и лишний раз старался туда не заходить. Если этому нечто все же удалось бы открыть двери, этой истории могло бы и не быть. На следующее утро моих соседей нашли мертвыми, а окно на балкон было открыто.